Я в первый раз попал в ворон, кручу башкою, как баран. Куда ни глянь, тут всюду новые ворота. У них совсем не как у нас, и все, что вижу я сейчас, я запишу, чтоб не забыть потом чего-то. Я с непривычки между дел сначала просто обалдел. Впервые в жизни у настоящей за границей. У них совсем другой расклад, у них совсем другой уклад, у них язык совсем другой, и даже лица. У них и год совсем другой, и месяц вовсе не такой. У них тут в пятницу зачем-то воскресенье. И непривычно, что вообще нигде не встретишь алкашей, и правил нет у их дорожного движения. И нет разбитых фонарей, разбитых окон и дверей. Живут так скучно, и никто им не поможет. У нас бы сейчас шары залил и сам себя развеселил. И берегись потом, товарищи, кто может. И непонятно стало мне, как в этой странной стороне наш самолет в Россию созданный летает. Да тут же все наоборот, и пишут сзаду наперед, и между прочим, точно так же и читают. Тут не нужны зимой пимы и бабы, то есть хунумы, все как монашки в черном, бабки и девчонки. И жалко мне без дураков, аборигенов мужиков, тут с мини-юбками, однако, напряженка. Исламский фундаментализм, фундаментальный исламизм, здесь тут, пожалуй, даже более марксизма. Но так как водку пить нельзя, порой встречаются друзья, которым очень грустно без социализма. Я не алкаш, и для меня не пить четыре с лишним дня совсем не трудно, я терплю, читаю книжки. Но так, чтобы не пить совсем, то тут, конечно, скажут все, хэли мамну, но только это будет слишком. Я езжу только на такси, хотя пока что на фарси, не понимаю, но это ничего не значит. Ведь объяснил мне друг Толян, для этих персов мусульман, теперь ты мистер, понял, а не хрен собачий. Я понял, мистер, а не хрен, но сразу столько перемен, что на душе тоскливо было и тревожно. Потом, когда озноб прошел, я все же к выводу пришел, что жить здесь можно, нужно только осторожно. Под одеялом водку пью и песни шепотом пою, ведь если вдруг меня с гитарой застанут, то халабан, не халабан, недолго угодить в зиндан. Не нужно мне второй жены, ждут папку дома пацаны. Опять же, как прожить без стала, я не знаю.